Смешиваю белую и желтую глину, чтобы получить цвет теста. Разделяю кусочек на две части и из одной катаю шарик, расплющиваю его, выравниваю со всех сторон. Это будет основа для нашего тортика. Из белой глины катаю белки глаз, из черной зрачки и веселый улыбающийся ротик. Из белой глины катаю суфле и накладываю сверху на основу нашего теста. Из розовой глины буду делать поливку. Расплющиваю шарик и вытягиваю подтеки. И кладу сверху на суфле. Слой теста, еще один слой нашего тортика. Смешиваю розовую и белую глину, и это будет еще одна поливка, более светлая. Накладываю сверху на цвет теста. Из белой глины делаю шарики крема, из красной глины делаю вишенки. Из синей глины катаю колбаску-свечку, желтой глины будет пламя. Водружаю свечку сверху на наш торт. Вот такой веселый, забавный персонаж получился.